Вот так вот получилось. Но это первый слой. И первый раз я делал, получается. То есть вот тот квадрат я научился на этом квадрате делать. 2 раза я убирал, получается, полностью то, что наносил. А потом уже вот так вот все пошло и уже понял, как надо делать. И нормально все получилось, я считаю. Я доволен собой и доволен своей работой. Это самое главное.